вам все больше и больше нравится. Поэтому мы начинаем играть за Юджина, потом за Адель. Давайте начинаем. О, где загрузка? Куда делать загрузка? Так, тут у нас парень развалился. Мясо. О, интересно, я могу вилу взять? Или зубчик? О, работает. Так. О, сработало. Ну, короче, так, что у нас в сундуке? Ничего. Так, щиток старый. Открывайте. Так, есть идейка. Что-нибудь можно тут сделать? Блин, вот приятно то, что вот добавили звуковое сопровождение. О, кстати, а может попробовать виллу взять? Работает! Ну-ка. Давайте. Ох, этот звук открывания. Так, давайте вставим виллу назад. А вдруг он такой внимательный, что виллу трогал. Ну-ка. Открыто. Тут нужно что-то отрезать вроде бы. Мне кажется, это ли какой-то концовки. Так, еду давайте мы не будем есть. Это мне уже в первой части хватило. И открываем наконец-таки. Так, может тортик съедим? Давайте съедим тортик. Кто сожрал моего пирожного? Пиру. В целом вот что было. Поэтому не едим. О! Побежали. Так, дверь закроем. Я через окно, конечно, не смогу. Так, еще раз проверим. В сундучке ничего. И ура! Дверь открыли. О, топор это нам надо. Берем топор. Что там случилось? Мадрид. Ну что тебе не сидится на месте? Бежали. Интересно, он заметит вообще или нет там? Чё? Блин, а это могу приколотить доски? Нет, не могу. Нет, времени у меня вагон. Но все равно давайте уже пойдем. Давайте. Еще раз проверим на всякий случай. Ну или по приколу откроем. Вдруг у нас сейчас вспоминается это. Ну что, давайте проверим, идет он или нет. Или подождем еще. Ну давайте немного подождем. О, надпись пропала, и вот. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Только не доски. Кто рассудил доски? Да ты что, издеваешься? Не забьешь, да? Допускал мне тут газов. Заново давайте. Хорошо, что он в принципе дверь не запирает. И при этом заколотил доски. О, если это можно подвинуть, то... Да ну! А как перелезть прыжком вот так вот? Получилось! О, молоток и ржавые гвозди. Ну, молоток мы берем. Веник тут какой-то. Ой, это что? Ой, а вы кто? Ну-ка. О, тут тоже место для пряток, да? Как пролезть? Да как пролезть? Так, я что-то взял. Угу.
Ну-ка. Да пролезь! Тут он... Да ё-моё! Да давай! Как перепрыгнуть? А что делать? А что делать? Вот я чувствую, его нужно вызвать как-то. Так, ну для начала давайте вылезем. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Хм. Есть идея. Сейчас мы идем, включаем газ. Что там случилось? Однозначно это начинает шуметь. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, вроде все на месте. Смотрим. Да-да-да, все на месте. Кстати, я вот еще заметил, что он стал приходить более быстро. Типа насторожился уже. Давайте ждать. Долбаная плита. Просто тут постою. Благо, курочка уже готова. Сейчас посмотрим, что за курочка. А, нифига себе. Он себе жареную курицу сделал. Видимо, любитель покушать. Оставь ее пока что тут. Просто здесь что-то не так. Так кто же подвинул скамейку? Да в смысле? Ой, ну не надо. Вы знаете, мне уже самая нижняя кнопка нравится, потому что это первый раз, когда я так сильно облажался. Так, ладно, давайте. Мне кажется, он по-любому не запирает, потому что он явно немножко такой дурачок. В этот раз скамейка сдвинута, и обалдеть, у него дверь не сдвинута. Нет питания. Интересненько. Это же комната, где сидели Алан, и как там их? И Эмили вроде. Так. О! Запчасть для электрощитка. Ну, давайте запрем, а то вдруг он такой внимательный. Внимательная деловая колбаса. Так, берем старый, заменяем на новый. Что дальше? Ну, давайте отнесем этот. Так, давайте по-быстренькому. Что это за часы? Пора проведать парнишку. В его голосе безумие слышно. Ну, иди, иди, иди. Ну, что он там? Вроде все на месте. Только вот я, старичок, дверь забыл закрыть. Проверю тут еще у тебя все, а потом пойду. Первый раз вообще, когда он ничего не заметил. Тут все в Проверяет порядке. тут что-то. Еще что-то проверяет. Нарежу колбасы. Ясно, понятно. Давай, давай, иди. Ждем, когда он уйдет. Ну давай. Че ты там?
Так. Дверь он, конечно же, запер. Стоит там. Так, блин, вот бы не заметил. А что, если он даже не закрыл дверь на замок? Интересненько. Давайте подождем немножко. Вдруг он сейчас будет чем-то там заниматься. О! Ключ! Все, побежали открывать дверь. Так, можно наблюдать за ним через эту дыру. Так, он пока что отвернулся в ту сторону, он нас заметит, наверное. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Что у нас тут? Сейчас я просто молча тут поиграю и все. Так, пока он отвернулся. Да, он отвернулся. По-быстренькому. Зачем-нибудь. Так, тут ничего. Тут тоже кусачки. Давайте кусачками мы перекусим, наверное, вот тут. Да, мы тут перекусить должны. И подвалы имели. Так, в шкафчиках вроде ничего. Ну-ка. Это швейцарская дрель. Но я думаю, она нам никак не пригодится вообще. Быстренько, ну давайте включим, а то он, видимо, уже... Это шум из подвала. Ну-ка, проверяем. Да ладно, рисковать не будем, давайте спрячемся. Где-нибудь. Вот тут можно спрятаться, кстати. Так, дверь давайте закроем. Здесь кто-то есть. Да нет, вроде. Жесть, да я с первого раза угадал, куда нужно спрятаться. Побежали, конечно. Странно, что он не заметил открытые шкафчики. И вот эту дверь. Жесть, да он спит тут. Эй, клоун. Колбасу, конечно, мы есть не будем. Ладно, съедим давайте. Тут сейф какой-то. И чё? Дверь без кодового замка. Интересно. Так, это пригодится. Мы шаурму съедим. Так, я это открывал. Но меня все-таки могут открыть, поэтому давайте закроем на всякий. Пианино, но на нем я играть не буду. Жесть он тут занимается. Гвозди. Интересно. Гвозди. Да. У меня уже есть в арсенале молоток и гвозди. Может...
А, так вот от чего ключ был. Так это же клетка для... Ладно. Ладно, не важно. Включаем. Точно? Тут все нормально. Так, это там компрессор вообще. Ой, я себя закрыл. Да ё-моё! Так, ладно. Там, кстати, пирожное было, но я его есть не буду. Ну-ка. Так, давайте. Ну-ка. Проверим щиток. Да, он же скрипит. Ох, да что там Куда спрятался? происходит? Куда? Почему он меня, кстати, в упор не видит? Ну ладно. Прячемся вот тут. Пойду займусь любимым делом. Что, он, как обычно, там что-то мастерит? Да, он там что-то мастерит. А мне что делать? Вот что? Интересно, меня в упор не заметит? Так, он там что-то настраивает. Может быть, у него что-то там на столе было? Господи, что это сделал? Так, ладно. Спрячемся, пожалуй. О, вот и часы звенят, кстати. Проверю урода в сарае. Слышь, сам ты урод. Ну что, сидишь? Ну сиди. Проверю тебя еще. Понятно. Он там куда-то уходит, а мне нужно что-то делать. Что-то предпринимать. Так, мозговой штурм. Мозговой штурм. Думаем. Что бы такое сделать? Так, ладно, давайте. У меня, кажется, какая-то идея. Чисто теоретически он может сейчас где-то там сидеть в другом месте. Потому что обычно после такого он всегда куда-то уходит. Ну-ка. Мне кажется, он там за той дверью. Ну, либо вот за этой. Чё, где он там? О, он тут открыл дверь, он, видимо, пошел что-то там делать. Кстати, мне повезло, ведь я спрятался. Маленькая палочка, толстая палка. Стоп, идея! Так, для начала. Так, где у него тут можно скрафтить что-нибудь? Так, на этом столе мы совмещаем палочку и палку и получаем засов. Что очень странно. Давайте еще раз проверим. Убедимся, что он не там. Так, все, он там. Все! А ну живо открывай дверь. Делаешь. Так, а теперь включаем эту штуку. Жмем на обе кнопки. Так почему-то она отвалилась. И все. Ой-ой-ой. За 19 минут. Как просто! Итак, что же мы сделали? Мы прошли 3 главы за несколько... Ну, там максимум за 2 недели. И поздравляю!